Какая со мной оказия приключилась? Отстал я от вас, забираю в бок и в бок. Вдруг вижу, прыг-ско, прыг-ско. Лисица. Заяц. Белка. Медведь. Я за ней, она от меня. Забралась на самую маковку. Сидит не шелохнется. Я ветки раздвинул, стрелу пустил. Ни стрелы, ни белки. Эх ты, Ивашка, серая сермяшка. Иду дальше. Вдруг слышу в траве. Тр-тр, жар-жар. Катюха. Нет. Жаба лупоголовая. Нет. Куница. Я за куницей. Она от меня. Она вправо, я влево. Она вдоль, я поперек. Лук натянул, стрелу пустил. Ни стрелы, ни куницы. Эх ты! Ну, моя неосторожная! Соня, грузина! Глядите, братцы! Вот ты, Ивашка, серая сермяшка. А теперь несите мою добычу домой, а я еще поохочу. Thank you.
вами делать? Молод!
Артемой ты, Иванушка. Ну, иди, ищи свою суженую. Хорошо ли доехали, Белендряс Свет Петровна? Тряск и пыль. И растрясло ли вас, Мелания Савишна? Притомилась. Жарища, духота, ужас.
больше солнца. Яснее месяца. Скользкая. Холодная. Она хоть и болотная жительница, а у нас всем почет равный. Никак она плачет. Лягушка вроде человека, слезы проливает. Не плачь, горемычная, я тебя в обиду не дам. А теперь принимайтесь за хозяйство, невестушки. Как за хозяйство? А свадьба когда же? Должен я наперед испытать, годные ли вы мужикам жены. Работать умеете ли? Забирайте коз, сыновья, пойдем лох косить. Ночь будет светлая. А вы, невестушки, принимайте за работу. Пшеницу сожните, да в коп на снопы уложите. А поутру и нас встречайте. Алла. Что старик-то сказал? Что? Годимся ли мы жены мужика? Как у него язык повернулся? Ух, вас, старый. Женись уже. Да я сроду работой руки не тревожила. Мухомор смотрит себе. А у меня приданого полный сундук серебра. А подушки легкого пуха лебяжьего. Дай пощупать. Дай сначала в сундук взглянуть.
Мишка в девять. А девица-то красавица писаная, а все от кожи лягушечьей. Как бы ее надеть, да красавица и стать. Ай, дай, давай. Показывайте невестке работу. Корить вас или хвалить? Глаз не смыкали, всю ночь трудились, рук не покладая, спинушки не разгибая. Вот наша работа! Вот наша работа! Ай да невестушки, ну и хозяюшки. Нынче же свадьбу справим. Невеста твоя, Василиса, похитил меня змей Горыныч. Разгневался, что не пожелала стать его женой, обратил лягушкой и велел 3 года на болоте жить. Скоро сроку конец, да злоба людская помешала. Они вот кожу мою лягушечью сожгли. И должна я опять
полон воротиться. Не видать нам с тобой счастья, Иванушка. Не страшись, девица. Я защита тебе. Так вот оно что. Вес своих проводите, да так, чтобы в другой раз не захаживали, седину мою не позорили. Сынок, выпала тебе доля горькая. Не смирюсь. Не отдам Василису лютому змею. Хоть на дне морском сыщу девицу. Мыслимо ли дело со змеем совладать? Или нет на него погибели? Об этом... Разговор особый, сынок. За 3-9 земель в обору дремучем 3 дуба могучих растут. И как трижды прокукует кукушка, ищи у тех 3 дубов колодец на дне того колодца. За дверью дубовой, за замком пудовым, сокрыт меч-кладенец. Да только к замку тому ключ надобен. А где же он, тот ключ? Про то народ ведает. Походи по свету, поспрашивай у людей.
тяжело мне расставаться с тобой, Иванушка. Да видно, тебя не удержать. Куда путь держишь? Куда путь держу? Про то сам знаю. Ну, садись. Гостем будешь. Нужен мне ключ, чтоб к замку пудовому подошел. Не можешь ты его выковать. Кому мир ума не дал, тому кузнец не прикует. А зачем тебе такой ключ понадобился? Я тем ключом хочу меч-кладенец добыть, чтоб со змеем Горынычем биться. Ишь ты какой! Ключ ко всем замкам, бесстрашное сердце. А вот послушай, что народ сказывает. Ключ тот хранится в яйце золоченом. Яйцо золоченое у птицы сизой. У птицы сизая в сундуке хрустальном. А сундук хрустальный на сосне высокой. Спасибо тебе на добром слове. Прощай. Не пойдешь замуж за змей Горыныча? Нет, не пойду. Дура, девка, гляди, какая жизнь тебя ждет, гляди в его
воли, покорись!
Злая нас. Сердце-то на волю рвется. А ну, пойдем, пойдем. Передумала. Пойдешь замуж за Змей Горыныч. А? Не бывать этому. Ну, так знай же, лапотник твой Ивашка шел сюда тебя выручать, да сам по дороге и потонул. Правда это? Разве потонул гада ползучего, волка рыскучего, уже выбоносной? В лесу про то все знают. Что ж, живого ли, мертвого ли, я его никогда не забуду. Thank you.
Иванушка! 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 Уж не чаяла и свидеться. Одну ночь мне только и осталось жить. Змей Горыныч завтра чуть свет прилетит. Баба-яга свадьбу готовит. Ничего, Василисушка. До утра управимся. Мне бы только колодец искать. Колодец, сказываешь? Уж не тот ли колодец, что баба-яга в лопухах прячет? Где он? Вон там. Ищи. Лихом, коли что. Прощай, Иванушка. Прощай. Прощайте, Мишки. Thank you.
Молния! Как-то на лучше. Ивашка твой. Где он прячется? Говори! Молчишь, то равно выпытаю. Не я, так огонь тебе язык распяжет. Ивашка, серая семья. Нам бы поспеть до света. Ну, Сивка, скачи, копыт не жалеет. Говоришь, когда паленым-то запахнет. Вот ты, Змей Горыныч, сам летит.
знал бы, где ты, Машка! Не бывать этому! Но не так! Пропадай ты, Волкова! Засельщина. Иванушка! Ну, а теперь пора домой, на родимую сторонку.